Всем привет, ребят, с вами Бармалей. Сегодня залетели в Big Bass Blizzard. Зимний такой бигбасик. Не знаю, нормальный ли он или нет, потому что играл просто в Big Bass Christmas, а в этот не играл. Надеемся, что тут бонуски стоящие. Просто серфер, блять, у нас рыбак. Зимний серфер, точнее, блядь. Серфер, да. 10 спинов дается нам. Надо поймать проходку до x2, потом до x3, до x10. Это как обычный рыбак, просто переделанный. Первого рыбака поймали, на третьем спине неплохо достаточно. Рыбы, кстати, он нехилый кидает по такой ставке. Сразу next спином у нас еще один рыбак, отлично. По 1500 кидает за рыбака, можно так сказать. Уже 3200 бонус дал, нам надо еще два рыбака за 5 спинов как-то поймать. Слушай, два рыбака за спин. Мы прошли, мы проходку поймали, мы поймали проходку, ребят. Так, отлично. Первая проходочка есть за сегодня, первым бонусом. 3 спина у нас еще. Так, за 3 спина можешь накинуть наперед рыбака хотя бы одного. Можешь? Нет, не может. Я, кстати, думал, что накинет. Так, сейчас x2 у нас. Проходку бы на x3 поймать, но это, я так понял, очень трудно будет. Так, не кидает пока он рыбака этого. Так, первый рыбак. По 150 рублей он умножает нас. Ну ладно, я понял, кажется, если за 6 спинов мы не поймаем точно 3 рыбака еще. Хотя, может, и поймаем, кто его знает. Но что он сейчас кинул рыбака, это странно. Такую рыбу. Кинь хотя бы на нормальную рыбу рыбака. О, кит какой-то. Ебать, кит, слушай. Завозика устроил кит. 2600 нам дал рыбак. Нам надо еще за 3 спина 2 рыбака поймать. Я считаю, это невозможно. Бонуска не окупилась даже еще. Видимо, она и не окупится. Как-то он рыбу стал слабо кидать в x2. Блять, бонус не окупился, с учетом, что мы прошли на x2. Поймали 5 рыбаков. Даже 6. Давайте поспиним чуть-чуть. По большой ставочке поспиним. Тут бонусы, я уверен, часто падают. И сразу падает бонус, как я только это сказал. Стоит 38 тысяч рублей бонуска. Ладно, я понял. Тут, кажется, есть смысл просто ловить эти бонусы. 1,5 миллиона рублей топовая рыба, я так понимаю. Раз, два, три. Да, там 1,5 миллиона рублей. Ну, надо проходочку. Рыба 19 тысяч стоит, на секундочку. Так, словили первого рыбака на рыбу 4000 рублей. Но я уже понимаю, это скрипт, блять, это будет какие-то x10, блять. Ладно, не x10. Так, окей, поймали одного рыбака еще. У нас два рыбака надо поймать за 5 спинов. Если он сейчас сразу кинет, там на четвертом, вот сейчас. Нет. На третьем. Отлично, поймали 7600 рыба, кстати, неплохая рыбешечка. 15 тысяч рублей уже почти x50 бонуска дала. Блять, 15 тысяч рублей так дохуя. За 2 спина надо поймать одного рыбака. Кинь его. Блять, такая рыба. Вот сейчас. Нет. Ладно. 15 тысяч рублей мы выиграли. 60 тысяч рублей у нас на балике. Очень частые зумы в этом сайте. Поспиним еще 30 спинов. Почему бы нет? Но мы их, видимо, проебем. С треском. О, подождите, он вытянул крючком еще одного скатера, да? На вас спине. На вас спине, ребят, вытянули. Найс. Еще один бонус поймали по такой ставке. Отлично. Охуеть, вот, вы увидели, что он может крюком вытаскивать с каттера? Ну, это шанс маленький, так понял. Сразу кидает первым спином рыбака, замечательно. У нас еще 9 спинов, нам надо поймать 3 рыбака. Это будет не очень трудно, я думаю. Если он просто их не перестанет резко кидать. Вот сейчас надо кидать второго рыбака. Отлично. Сразу кинул второго рыбака. К сожалению, вообще без рыбы. Так, надо 2 рыбака за 5 спинов. Так, отлично. Опять кинул рыбака без рыбы. Это скрипт какой-то странный.
1700 рублей у нас выигрыш, с учетом, что у нас ни одной рыбы не сыграло. И кидает, найс, проходка есть. У нас 3 спина. У нас 3 спина. У нас наперед надо поймать просто хотя бы одного рыбака, и будет вообще охуенно. Отлично, кидает рыбака, и дохуя рыбы. Подождите, рыба очень дорогая. Сколько тут рыбы, на сколько денег? На 18 тысяч рублей. Рыбы на 18 тысяч рублей. Выигрыш уже 20 тысяч рублей. Так, надо еще одного рыбака. И он еще ставит одного рыбака, ребят. Бля, это, возможно, проходка на x3 будет. Возможно, это проходка на x3. Один спин, может, еще поставишь еще одного рыбака? Блять, не поставил. У нас 10 спинов, нам надо поймать 2 рыбака. В теории, если он будет нормально накидывать, мы можем до x10 дойти. Если он просто будет ставить рыбаков сейчас. Либо вообще хотя бы просто до x3 доковылять как-то. Двух рыбаков он, видимо, за 6 спинов не поставит. Так, пока за 4 спина у нас 0. За 5 спинов у нас 0. Да, по всей видимости, это даже не x100 бонус. Хотя потенциал был ебанутый. И вот у нас остается один спин, блять. Вообще, бля, я в ахуе, ребят. Ну, ладно, в любом случае, это бонус выбитый, непокупной. 70 тысяч рублей у нас на балансе есть. Так, зумчик опять мы увидели. Может, вытащишь также крюком? Баланс очень быстро улепетывается по такой ставке, конечно. Поспиним чуть обычной игрой, быстрой. Зумчик. Вряд ли это бонус. Скатер сверху. Не выскользнул он, к сожалению. Уже баланс 55 тысяч рублей, но... Не знаю, покупать бонуски тут как будто проигрышный вариант. И скаттер, найс. Я скипнул скипнул зум. У нас опять бонуска стоит 38 тысяч рублей. У нас еще плюс баланс плюсовой. У нас 52, блядь, 52 нахуй. 52 тысячи баланс. Пожалуйста, просто навали денег x50 просто. Так, отлично. Первый рыбак есть. У нас еще... Сколько у нас там спинов? 7 спинов у нас еще. Пожалуйста, можешь накинуть 3 суки? 3 рыбака накинь. 5 спинов. Ну ладно. Видимо, мы их не поймаем. Кстати, подождите. 5 спинов у нас. Надо поймать 2 рыбака. В принципе, можно. Или поставь просто рыбака, дохуя рыбы. Ну вот, на 19 тысяч рублей рыбы. Почему ты ее не можешь забрать? Опять на 19 тысяч рублей рыбы. 2 спина. 7 тысяч рублей бонуска дала. Очень мало. Очень мало бонуска дала. Дай, пожалуйста, просто последним спином рыбака и закрой. Да, и он дал этого рыбака. И главное, просто без рыбы. Без рыбы. Блять, мою просьбу главное выполнил. Мразь. 60 тысяч рублей у нас балик. На 10 тысяч меньше, чем пиковый баланс сегодня в этом слоте. Если бы дал бы просто x100 бонуску, я бы даже вывел. Я предлагаю повысить ставку, вообще поебашить по 670 рублей. Почему линии такой рыбы нету? Зум, блять, скатер сверху. Ебать, выпала бонуска 67 тысяч рублей стоит. Дай просто x100, пожалуйста. Дай просто x100. 2 миллиона рыбы топовая. 2 миллиона 600 тысяч. Бля, если я такую рыбу поймаю, если я увижу, блядь, своими глазами, своим нутром, нахуй. Это будет конец. Так, сколько тут рыба стоит, нахуй? 18 тысяч рублей на первый рыбак дал вообще, блядь, даже не почувствовал. Играем, если что, на проекте Комета. 225% к первому депозиту, 500 респинов. Это все в закрепленном комментарии под роликом. Бля, посмотрите, какая рыба жирная, это пиздец. Рыба очень толстая. 4 спина у нас. Ну, проходку мы, скорее всего, не поймаем. 3 спина он сейчас должен накидывать, если будет проходка. Нет, проходки не будет. Может быть, ты дашь какую-то сыгровку хотя бы? Нет, он вообще без ничего, нахуй. 19 тысяч рублей. 65 тысяч баланс у нас опять. Возможно, это был наш последний бонус выбитый. По 570 давайте покрутим. Опять, нахуй я ставку понизил. Блять, как тут часто бонусы выпадают, ребята, это пиздец. 2 миллиона 300. Топовая рыба, конечно, это пиздец.
Ну, она очень редко падает. Так что вряд ли мы ее увидим на своем экране. Так, на третьем спине падает первый рыбак. Такими темпами мы поймаем проходку. Так, отлично. Next spin тоже рыбак. Ставка ебанутая. 57 тысяч рублей стоит бонус. Он кидает рыбаков. Возможно, это проходка на x2. Может, дашь еще двух рыбаков? Отлично, еще один рыбак. Нам остается одного рыбака поймать за 3 спина. Просто дай одного рыбака и все. Ну, блять, тут такая рыба, 30 тысяч рублей. Рыба, x50. И last spin. И last spin он не дает. У нас бонуска дала 10 тысяч рублей. Ладно, ребята, это реально пиздец. Тут даже не надо радоваться, когда бонус, видимо, выбиваешь. Линию, может, какую-то топовую, какой-то топ-символ. 150 тысяч рублей нам из 5 серферов вот этих, блядь, дастся. $55 000 баланс у нас уже. Может быть, рискнуть сделать 50 спинов по 1000. Очень рисковый ролик. По таким ставкам я вообще почти не крутил. Дай, пожалуйста, этого скатера сверху. Блять. 5000 рублей рыбой. Зум пустой. Но там было очевидно, что он будет пустой. Найс, бонуска упала, я даже не заметил. Блять, она стоит рекордную бонуску вообще. Выбитую почти что рекордную бонуску. 860 рублей ставка. Блять, ты можешь просто нахуй дать x100, блять? Тебе так трудно? Что тут такие бонусы хуёвые? Сразу рыбака. Так, есть рыбак. Есть рыбак. 25 тысяч рублей рыбак дал сразу же. Хорошо. Продолжай. 3 рыбака нам надо еще поймать. Рыбака сразу. Рыбака сразу. Рыбака сразу. Рыбака сразу. 4 спина у нас. Сука. Одного рыбака он дал, да? Да, это пиздец, друзья. Это просто пиздец. Я не понимаю, какое-то ограничение вообще стоит. Бонуска стоит 800. 80 тысяч бонуска стоит, грубо говоря. Это пиздец. Блядь, я не знаю. Короче, я, блядь, покупаю бонуску за 6700. И остаюсь при своих, нахуй, и все. Я не буду. Я оффую ролик. Просто 2 ролика в ноль записал и заебись. Да, и тут он сейчас накинет и дохуя рыбы, и рыбака. Да, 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 да. Давай, может, ты сейчас еще и проходку по такой ставке поймаешь. Нищий. Да, конечно, давай еще рыбачка. Давай еще накинь, давай еще 2. Легке давай. Давай еще за 1 спин их ебем. Чё нет? Так, отлично. За 2 спина нам надо поймать одного рыбака всего лишь. Поймаем же мы. Наверное, поймаем. Прям 100% поймаем. Оп. И не выпадает рыбак. Ни одной бонуски не купилось, то при этом по факту я при плюсах на 3000 рублей мог оставаться на 20 тысяч рублей. Давайте сделаем по 500 рублей 6 спинов. На первый последний. Всем спасибо за ролик. Играли на проекте Комета. 225% к первому депозиту, 500 фриспинов. Это все в закрепленном комментарии под роликом. Всем спасибо. Всем пока.